Великобритания – одна из самых ненавистных Дмитрием Медведевым стран. Именно ее запойный Димон постоянно вспоминает в своих неполиткорректных высказываниях в соцсетях. Остров под названием Британия, скорее всего, затонет в ближайшие несколько лет. Наши гиперзвуковые ракеты помогут, если понадобится. Британия была, есть и будет нашим вечным врагом. Во всяком случае, до тех пор, пока их наглый и противно сырой остров не уйдет в пучину морскую от волны, созданной новейшей системой российского оружия. Вот только всеобъемлющая показательная нелюбовь Медведева к англосаксам не распространяется на британские яхты. Как удалось выяснить нашим коллегам-журналистам, пока одной рукой зампред Совета Безопасности РФ строчил грозные твиты в интернете о скорой кончине Туманного Альбиона, другой стыдливо отсчитывал британцам деньги за новенькую игрушку. Всего за несколько месяцев до этого в Россию прибыла яхта под названием Hurry Up, произведенная в этом же году на верфи Princess Yacht в английском Плимуте. Ее стоимость около 4,3 миллиона долларов, чуть менее полумиллиарда рублей по действующему курсу. Согласно имеющимся у журналистов-расследователей таможенным данным, посредником при доставке новой яхты Медведеву выступила российская компания «Прокладка», а получателем судна стал Фонд поддержки национальных морских программ. Последний, согласно отчетности, в 2023 году получил щедрое пожертвование на сумму в 2,3 миллиарда рублей. Несмотря на это, у фонда отсутствует даже собственный сайт. Чуть ли не единственное упоминание деятельности медведевской шарашки в СМИ – заметка о гуманитарной помощи херсонской молодежи. Тогда с барского плеча фонд зампреда Совета Безопасности РФ передал нуждающимся целый лодочный мотор для спасательного катера, 10 одноместных и двухместных каяков, 5 досок с парусами для виндсерфинга и весла со спасательными жилетами. Просто денег нет. Вы держите здесь. На оставшиеся после помощи херсонским виндсерферам деньги Фонд поддержки национальных морских программ, похоже, решил поддержать лично Медведева, приобретя ему на пожертвование новенькую яхту в Британии. Загнивающий Запад, он так ненавистен, что очень хочется части его иметь у себя. Те, кто богатели и богатеют, те, кто у корыта находятся, те, по большому счету, видят свое будущее и свое имущество за пределами Российской Федерации. Ядерная пугалка, которой он регулярно пользуется, это все вранье, потому что и его имущество, и родственники, и близкие, не только его, они дети там российских вельмож, они живут в Лондоне, в Париже, где угодно, по тем местам, куда собирается горячая голова товарища Медведева запустить ядерные ракеты в свое время. Поэтому это о вранье. К слову, купленная накануне британская яхта не единственная во флотилии Медведева. В 2023-м для него в РФ было доставлено еще одно судно за 5 миллионов долларов. Под каким флагом ходит яхта? Кажется, это флаг Мальты. Нет, это не флаг Мальты. Дмитрий Медведев плавает под каким-то другим непонятным флагом, в уголочке которого британский флаг. При ввозе в документах в качестве ее получателя фигурировал капитан судна Анатолий Наумов. Но когда журналисты связались с ним под видом таможенных инспекторов, он признался, яхта принадлежит лично Медведеву. Вельможи могут все. Ну вот мы наблюдаем, что одни не знают, где масло купить, а другие не знают, куда деньги потратить. Зачем невыездному и подсанкционному Медведеву сразу 2 яхты? Вопрос открытый. Стоит заметить, он никогда не тяготел к такому виду роскошного отдыха. Однако, как считают аналитики, вопрос тут не в предпочтениях, а в обычных понтах. И здесь можно найти сложный ответ, да? А можно очень простой. Потому что у пацанов есть, и у меня должно быть. Ну, у них же такое восприятие вот таких маленьких хапух, которые выросли. Ну, здесь и
в прямом смысле, он не сильно высокий, да, и в переносном смысле. У них ценности одни и те же остаются. Надо, чтобы было лучше, чем у других, или хотя бы было то, что есть у каких-то так авторитетов. Стоит признать, российские олигархи с начала полномасштабного вторжения в Украину обзавелись солидным парком морских судов. Их общая стоимость оценивается в сотни миллионов долларов, что еще раз доказывает, как сильно кремлевские толстосумы хотят походить на Запад, пользуясь его благами и по возможности тратить честно наворованное, отдыхая на британских яхтах, желательно у берегов Испании, с бокалом любимого итальянского вина. Падок на такой образ жизни и сам Медведев. Отсюда и тяга к заморской роскоши, которую он так показательно ненавидит на публике.